Так, Санкт-Петербург, 17 февраля. Значит, запишем видеоответ для Артура, Самара. Задал нам такой вопросик, что раздражает скрип. Ну, скрип не скрип, а звук от трущейся кожи. Кожа об кожу, кожа об пластик. Ну, то есть, понимаете, здесь пластиковая накладочка стоит. Ну, примерно покажу, что имеется в виду в этом видео. Этот скрип может быть вот здесь вот, когда пластик трется об эко-кожу, когда эко-кожа об эко-кожу трется. Ага, не получится одной рукой-то. Вот так вот. Вот. Это благородный скрип. Кожа об эко-кожу. Но и от него можно избавиться. В нашем случае я пользовался, забыл, как эта помадка-то называется, вазелином. Самый простой — это вазелин. Смазываем трущиеся места, также где пластик, окантовку пластика. Если вы хотите вообще прям тишины, все, на полгода, пока не сохнет, не затрется вазелинчик, вы забудете. Вот сейчас попробуем экспериментально. Прям. Ну, здесь, конечно, очень сильно натрется, но все равно звук. Теперь надо вернуть спинку в то положение. Вот, видите, все. Никакого скрипа. Поэтому раздражает скрип эко-кожи, кожи. Берем вазелинчик и промазываем все части кресла, декоративные накладочки между спинкой и сиденьем. Тоже промазываем. И будет тишина. И еще сразу попутно ответим на вопрос по Nobel Hero. Зазор. Да, зазор должен быть. Вот лично мое мнение, если зазор обязательно должен быть между спинкой и сиденьем. Опять же, не будет скрипеть. Опять же, не будет, когда вы спинку отгибаете там максимальные значения, волну здесь выдавливать. Зазор обязательно. Я не понимаю, почему производители не делают зазор. Это очень плохо, потому что вот видите, примерный показатель. Полиуретановая кожа эластичная, и вот выдавливает вот эту вот волну. Ну и плюс там пройдет 3 года, там дырки будут. Как в ткани, так в эко-коже, так в натуральной коже. Вот зазор между спинкой и сиденьем должен быть. Это, если он есть, это даже хорошо. Так что, Артур, ловите вот этот лайфхак. Покупайте вот эту помадку, и будет тишина в вашей квартире. А мы всех приглашаем, что в Санкт-Петербурге наш магазин, наша тест-зона. К сожалению, европейцы с нашего рынка, европейцы, американцы, то есть профессиональные кресла, которые продаются в Европе и в Америке, они от нас пока убежали. Поэтому количество профессиональных хороших кресел с каждым днем все уменьшается, но нас выручают наши братья белорусы. Evolution Nomad версия 3 и Evolution Titan. Evolution Titan, напоминаю, это кресло сделано совместно нашим магазином, белорусскими товарищами и китайским заводом. В нем немного нашего опыта. Там где-то мы подсказали, что нужно делать, как нужно делать и чем надо укомплектовать кресло, чтобы оно не было похоже на все, что на нашем рынке имеется. Поэтому здесь сиденье без ограничений, плотненькое, 4D подлокотнички. На сегодняшний день самая лучшая конструкция. Механизм РПП, поясничный упор. Вот такой вот матрасик, тоже можно заколхозить по упору под лордоз. Магнитная подушка с широким диапазоном регулировки. Угол наклона 152 градуса. Мультиблок SP0207. Такие мультиблоки устанавливает Index Racer на свои топовые модели. Nobel Chart, тоже такая же модель, такой же мультиблок. Пятилучие, колесики, это все хорошо. Ну и каркас. Каркас рамы
130 килограмм. Рабочая нагрузка. Не какая-то там пиковая, а именно рабочая нагрузка при росте 1,80 м. 1,80 м, 130 смело можно брать.